Дорогие друзья, прежде всего я хочу искренне поблагодарить вас за то, что храните верность памяти великого, уникального и необыкновенного русского поэта Марине Ивановне Цветаевой, чье 130-летие мы сегодня с вами будем отмечать. На предыдущих кострах мы с вами очень подробно разбирали и биографию поэта, и ее творческий путь, и ее драматическую эмиграцию, которая, как вы знаете, закончилась очень нехорошо. Но, тем не менее, с одной стороны, это ее конец стал ее началом. И столько внимания, сколько ей уделяется сейчас в мире, я уже не говорю про Россию, этому мог бы по-хорошему позавидовать любой поэт, начиная с Александра Сергеевича Пушкина. Вы меня извините, но это все правда. В своем сообщении я более подробно остановлюсь на этом. А пока теперь мы приступаем к нашему собранию высокому. В этом году исполняется, как вы знаете, 130 лет со дня ее рождения. 150 лет со дня рождения Анны Тесковой, сыгравшей значительную роль в судьбе Марины Цветаевой и ее семьи в годы эмиграции в Чехии. 110 лет со дня рождения дочери Марины, Ариадны или Алия Фрон, и 80 лет со дня рождения Анны Саакянц, внесший неоценимый вклад в дело сохранения и публикации трудов Марины Ивановны. В прошлые разы мы с вами подробно знакомились с жизнью как самой Марины, так и талантливых членов ее семьи, также трагически ушедших из жизни. Свержение царизма и самодержавия в России катком прокатилось по судьбам лучших представителей интеллигенции, таких как Цветаева, Ахматова, Мандельштам, Пастернак, Есенин, Маяковский и многих других, разрушив их семьи и лишив их жизни. Представленные здесь книги, планшеты, в перерыве я очень советую вам ознакомиться с ними. Они свидетельствуют, неопровержимо свидетельствуют о том страшном времени. А сегодня я хочу рассказать вам об Анне Антоновне Тесковой, чешском литераторе и друге Марины Цветаевой, поддерживающей ее в долгие годы эмиграции. Познакомились они в 1922 году в Праге. Там Тескова руководила чешско-русским литературным обществом, которое на чешском языке называлось «Еднота». Это общество выполняло благородную миссию и волю президента страны в то время Масарика о поддержке всей русской культуры России, оказавшейся в эмиграции. Это общество было создано в 1919 году с целью оказания помощи русским военнопленным, участвующим в Первой мировой войне, и облегчения участи русских беженцев. Помимо благотворительности, эта организация широко занималась культурной деятельностью, устраивала литературные и музыкальные вечера. Тескова принимала в этом самое горячее участие, руководила культурно-просветительной комиссией и много лет была ее председателем. Вечера там проходили в Праге, в японском зале отеля «Беранек». На этих вечерах Марина Цветаева читала свои стихи и имела большой и шумный успех. Еднота оказывала бытовую и медицинскую помощь, например, роды у Цветаевой в 1925 году или обострение туберкулеза у Сергея Фрона. Тескова собирала все письма Цветаевой и перед своей смертью передала их поэту Марковичу. Он в 1969 году подготовил и издал в Праге книгу «Письма Цветаевой к Анне Тесковой». Потом она переиздавалась в России много раз. Эта книга сегодня здесь представлена, вы можете с ней познакомиться.
Тескова была и переводчиком. Она переводила на чешский язык романы Толстого, Достоевского. Их переписка и дружба началась с конца 22 года и длилась до июня 1939 года. А здесь представлена книга, как я уже сказала, куда вошли 138 писем, полные фактов биографии Марины Цветаевой. Несмотря на все трудности быта, Цветаева осознавала свою миссию, свой поэтический дар и продолжала истово трудиться. В Чехии были написаны ею много стихов, поэма «Молодец», поэма «Горы», поэма «Конца» и поэма «Крысолов». Тескова была на 20 лет старше Цветаевой, но это не помешало их дружбе и доверии, так ярко выразившемуся в переписке. В биографии обеих есть совпадение. Отец Тесковой рано умирает, ему было всего 34 года. В 9 лет умирает брат Тесковой, и годовалым ребенком ее с семьей привозят в Москву, где отец работает инженером-строителем. Мать пианистка, дает уроки музыки. В семье растут младший брат и сестра. Но из-за тяжелого материального положения семья вынуждена вернуться в Прагу. Там Анна Тескова получает педагогическое образование и работает учителем. Когда у Цветаевой родился сын Георгий, или Мур, как его называли, Тескова приехала к ним во Вшиноры. И в дневнике Цветаевой осталась такая запись. Не забыть. Нет, не няню, доброго гения, а фею здешних мест, Анну Тескову, приехавшую с огромной коробкой шоколадных конфет, седая, величественная, как Екатерина, без вожделения, нет, лучше Екатерина, изнутри царственная. Серое шелковое платье, конечно, единственное и непожеленное для вшинорских грязей, ибо первый сын. Еще одного письма веет большим доверием к адресату. Если вспомнить главный жизненный девиз Цветаевой «Не снисхожу». С большой радостью думаю о вашем приезде, как-нибудь на целый день. С вами мне легко. Вы не замечаете быта, поэтому мне не приходится ничего нарушать. Мы с вами люди одной породы. И еще она добавляет: вы человек, который исполнил все мои просьбы и превзошли все мои молчаливые требования, преданности и памяти, так как вы меня никто не любил. Она Ариадна Эфрон, то есть Али, дочери Марины Цветаевой. Когда они вместе искали и публиковали наследие гениального поэта. Она родилась в Москве в 1932 году. Еще раз напоминаю, речь идет об Анне Саакянц. Окончила филологический факультет МГУ, работала в издательстве «Художественная литература». Талантливый литературовед, она посвятила значительную часть своей жизни исследованию творчества Марины Цветаевой. Фактически она первая представила миру поэзию Цветаевой. С Ариадной Эфрон они познакомились 3 марта 1961 года в доме у подруги Али Ады Шкодиной, с которым они вместе отбывали многолетнюю ссылку. В этом же году вышла первая посмертная книга стихов Марины Цветаевой тиражом 25 тысяч экземпляров. Саакянц была членом Союза писателей и вошла в созданную комиссию по творчеству Марины в качестве секретаря. А председателем комиссии был писатель Илья Эренбург. На первом же заседании этой комиссии было принято постановление. Во-первых, просить издательство «Советский писатель» включить в план книги прозы Цветаевой о Пушкине. Тогда же было сделано сообщение Ариадны Эфрон о литературном наследии поэта. И второе, ходатайствовать в Союз советских писателей об установлении памятной доски на доме номер 6 в Борисоглебском переулке, где жила Марина Цветаевой. Анна Саакянц оказывала большую помощь Ариадне в ее трудах переводчика, что давало ей средства на существование. После возвращения с ссылки дочь посвятила всю свою жизнь трудам Марины Цветаевой, разбирала архив, давала запрет на печатание дневников до 2000 года, как вы знаете.
напечатаны более сотни писем Ариадны к Анне Саакянц. Они подружились, и Анна была ее верной спутницей во время поездки в Туруханск в июле 1965 года в места долгой ссылки Али. Также Анна Саакянц помогала вести сложные переговоры с адресатами писем Марины Цветаевой, которые еще были живы в то время. Они встречались с Сосновским, Константином Радзевичем, Ириной Адоевцевой, Анной Ахматовой, Дмитрием Журавлевым и Ольгой Вышеславцевой. Позже их воспоминания были включены в полное собрание сочинений Марины Цветаевой. Со всеми у Анны Саакянц были установлены дружеские отношения. Все были ей благодарны за эту работу. Особая дружба у Саакянц установилась с сотрудником музея Александром Васильевичем Ханаковым. Раз в году на сердце именины, в первые осенние каноны под стихи Цветаевой Марины старых лир настраиваем и струны. За красу поэзии радея, сочные эпитеты смакуя, мы дела хорошие содеем и слова красиво зарифмуем. Сколько осеней в прошлом, сколько зим впереди, да о чем-то хорошем сожалеть погоди. Мы страницы листаем легким взмахом руки. Нам остались на память дорогие стихи. Нам остались на память дорогие стихи. Вовсе не великие артисты, но стихов любители со стажем. Мы свои рифмованные мысли почтенной публике расскажем. И полет осенней паутины, светлой грусти, тихие минуты и костер Цветаевой Марины нас согреет праздником уютным. Сколько осеней в прошлом, сколько зим впереди, ты о чем-то хорошем сожалеть погоди. Мы страницы листаем легким взмахом руки. Нам остались на память дорогие стихи. Нам остались на память дорогие стихи.